nossa senhora do olho, vou chegar em miau. Шику мира сердце замирает. Природа и погода постоянно возбуждает. А мы как голос прессера в гудроле поджигаем. Бросайте люди за границу, в России тоже есть места. У нас Приморье, край царица, с моря сопки красота. Ветра заливом омываем, нас дуют южные ветра. В 7 часов мы раньше дышим, раньше светит нам звезда. Сегодня мы поддерживаем группу «Ранетки», нашу любимую группу, и вашу МВС тоже, правда? Да, ведь так? Отлично. И следующая песня называется «Весеннее обострение». Вот мы привезли с вами из Приморского края весеннее настроение, весеннее обострение, настоящее. Друзья, вы готовы? Поехали. Eine Schlachte von Bügen kleine, geben, geben eine Sieger, eine Schlachte von Bügen, eine Schlachte von Bügen kleine. Rasmati! Про любовь есть песен много, но мою не судите строго, просто вам рассказать хочу. Наконец уходит, но чувствую я, что мне лучше не будет. Больше терпеть я не могу. Возьму, застрелюсь и в это пойду. И что мне будут меня мучить эти лица? Как коты от этой лица. Без конца все это снится. Я хочу, я хочу. Да-да, и что у меня была очень богата. Я слышу, она просит меня. Я ей пропою вот такие его слова. Только посмотри. Я вас обожаю, вас по спинку, ноги суровую музыку.
что врут, выложат там. Конечно, надо делать, как будет полно. Но лень им быть, опоминали, все нормально, попки этих парней. Я повешу на стену, где гранетки, одели респект. И красиво здание, где денег нет. Жили у бабуси два веселых гуся, один серый, другой белый. Жили у бабуси. Я хочу себя целый горя, чтобы меня с этим делом не было проблем. Если вдруг я не вижу меня, я пропою вот такие вот слова. Только посмотри, что делаешь со мной. Я готов на все, чтобы... Ну, громче, громче. Ранетки, ну, давайте. Ребят, ну, в Москве или где? Покажите Москву, давайте послушаем Москву. Где она? Нет, не так. Давайте на раз, два, три. Раз, два, три. Вот, это Москва. А теперь наша песня с первого альбома, поэтому мы все должны были давно выучить. Если ночью бродишь по крышам, поете вы! Порой любовь. Если звезды станут чуть ближе, ответ – любовь. Прощай.